أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Али попросил не только удостоить его чести поить паломников, сикая, но и получить право хранить ключ, чтобы он был передан ему. Однако, выходя из Каабы, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позвал Усмана ибн Талху и вернул ему ключ, сказав: «Сегодня день доброты и верности». К тому времени Усман ибн Талха уже принял ислам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще до хиджры однажды попросил у него ключ от Каабы, но Усман грубо отказал ему, используя оскорбительные слова. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявил терпение и сказал: «О, Усман, возможно, настанет день, когда этот ключ окажется в моих руках, и я распоряжусь им так, как пожелаю». Усман ответил: «Если это время наступит, то оно станет временем гибели и унижения для курайшитов». На что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет, в тот день они будут жить в благополучии, чести и уважении». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помнил все обиды, которые были причинены ему, но, несмотря на это, он проявил к этим людям милосердие и сострадание. В другом повествовании Усман ибн Талха сам повествует: «Во времена джахилии, невежества, мы открывали Каабу по понедельникам и четвергам. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел и захотел войти внутрь Каабы с несколькими людьми. Я резко ответил ему, но он мягко сказал: «О, Усман, настанет день, когда ты увидишь этот ключ в моих руках, и я отдам его тому, кому пожелаю». Сегодня настал тот день. Усман, должно быть, вспомнил все это, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже не забыл тот день. Но он сказал ему: «О, Усман, возьми свой ключ». И, несмотря на все, отдал его ему со словами: «Возьми ключ, я возвращаю его тебе сегодня. Сегодня день доброты и верности. Этот ключ останется у тебя навсегда. Только несправедливый отнимет его у тебя. Он останется в твоем роду». И действительно, ключ от Каабы передается в его семье из поколения в поколение до сегодняшнего дня. Передают, что на следующий день после завоевания Мекки люди из племени Бану Хузаа убили одного многобожника из племени Бану Хузаиль.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после полуденной молитвы обратился с проповедью. Он стоял, опираясь спиной о Каабу, по другой версии, сидя на своем верблюде, воздал хвалу Аллаху и сказал: «О люди! Аллах сделал Мекку запретной в тот день, когда создал небеса и землю, когда сотворил солнце и луну и установил холмы Сафа и Марва. Не люди сделали ее запретной. Это Аллах сделал ее запретной, и она останется запретной до судного дня. Тому, кто верит в Аллаха и в последний день, не дозволено проливать здесь кровь и рубить деревья. Она не была дозволена никому до меня и не будет дозволена никому после меня. Мне она была дозволена лишь на короткое время, а затем ее запретность вернулась, как и прежде. Пусть присутствующий передаст отсутствующему. Если кто-то скажет вам, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сражался здесь, отвечайте: Аллах разрешил это своему посланнику, но не разрешил вам. О люди! Самый дерзкий перед Аллахом тот, кто проливает кровь в заповедной территории, или убивает убийцу, или мстит за кровь со времен джахилии невежества. О Бану Хуза! Остановите убийство! Вы убили одного человека, я заплачу за него выкуп. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: я заплачу выкуп за него, это договор, и добавил: тот, кто убьет кого-либо после моего покровительства, оставит его семье выбор. Если они пожелают, могут взять выкуп, а если пожелают, могут убить его. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выплатил выкуп в 100 верблюдов за того, кого убили Бану Хуза, он дал им выкуп от их имени. В те же дни раскрылся гнусный замысел Фузайлы ибн Умайра, задумавшего убить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В день победы над Меккой, несмотря на всеобщую покорность, некоторые люди в глубине души кипели от злобы, но были бессильные. Некоторые смелые юноши, такие как Икрима и другие, даже организовали вооруженный отряд и оказали сопротивление. Среди тех, кто питал подобные мысли, был и Фузайла ибн Умар. Он повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал таваф, обход вокруг Каабы, я смешался с толпой и задумал: как только приближусь к нему, я внезапно нападу на него с кинжалом и убью его, упаси Аллах. С этим намерением он стал следовать за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Но как только он приблизился, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обернулся и спросил: «Это ты, Фузала?» Тот ответил: «Да». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «О чем ты думаешь?» Фузала солгал: «Я поминаю Аллаха». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнулся и сказал: «Проси прощения у Аллаха, ты говоришь одно, а в сердце у тебя другое». Затем он подошел ближе и положил руку на грудь Фузалы. Позднее Фузала говорил: «Клянусь Аллахом, как только его рука коснулась моей груди, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, стал самым любимым для меня существом на свете». Фузала вернулся к своей семье, оставив свой злой умысел. Его сердце полностью изменилось.
В те же дни произошло важное событие принятия ислама отцом Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Отец Хазрата Абу Бакра не принимал ислам до победы над Меккой. Отец Хазрата Абу Бакра, Абу Кахафа, оставался неверующим. К тому времени он уже ослеп. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в запретную мечеть после победы, Хазрат Абу Бакр привел к нему своего престарелого отца. Увидев его, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О, Абу Бакр, зачем ты потревожил этого старца? Ты мог оставить его дома, и я сам пришел бы к нему». Хазрат Абу Бакр ответил: «О, посланник Аллаха, вы более достойны, чтобы он пришел к вам, чем вы к нему». Хазрат Абу Бакр усадил отца перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который, положив руку ему на грудь, сказал: «Прими ислам, и ты обретешь безопасность». И Абу Кахафа, отец Хазрата Абу Бакра, стал мусульманином. Упоминается о том, что в доме Умми Хани, да будет доволен ею Аллах, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вкусил пищу. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует, что в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил Умми Хани: «Есть ли у тебя еда, которую мы могли бы поесть?» Она ответила: «Нет ничего, кроме сухих кусочков хлеба, и мне стыдно предложить их вам». Он сказал: «Принеси их». Она принесла их, и он размочил их в воде. Она также принесла соль. Он спросил: «Есть ли у тебя что-нибудь для бульона?» Она ответила: «О, посланник Аллаха, у меня нет ничего, кроме уксуса». Он сказал: «Принеси его». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, полил им хлеб, поел и воздал хвалу Аллаху, а затем сказал: «Как прекрасна эта еда! О, Умхани, дом, в котором есть уксус, не беден». Так он выразил благодарность и утешил Умми Хани. Таким было состояние победителя Мекки, когда все было в его распоряжении. Он мог взять из любого дома, но он довольствовался этими сухими кусочками хлеба в тот момент. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Мекку и с любовью смотрел на все, особенно на Каабу, в сердцах ансаров зародилось опасение: а не останется ли он здесь? Как гласит известная поговорка, любовь — это 1000 подозрений. Когда есть любовь, вместе с ней приходят сомнения и тревоги. Влюбленный постоянно беспокоится о своем возлюбленном. Множество сцен, полных любви, верности и преданности, можно было наблюдать во время победы над Меккой. Одной из самых трогательных и прекрасных была реакция ансаров Медины. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Мекку, вошел в город, подошел к черному камню, поцеловал его, затем совершил таваф, обход вокруг Каабы. После этого он поднялся на холм Сафа, откуда мог видеть дом Аллаха, воздел руки к небу и начал поминать Аллаха, вознося ему хвалу и молясь столько, сколько пожелал Всевышний Аллах. В это время ансары находились внизу. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился, восхвалял Аллаха и взывал к Нему, как того желал Всевышний Аллах. Наблюдая за тем, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, занят делами и проявляет невероятную доброту к жителям Мекки, ансары погрузились в свои мысли. Они стали говорить друг другу: любовь к родной земле и своему племени взяла верх над ним. Возможно, теперь он останется здесь, среди своих родных и близких. Они были опечалены от одной только мысли о разлуке с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: когда ансары пребывали в таком состоянии, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было ниспослано откровение.
Когда приходило откровение, мы не могли оставаться в неведении. И когда оно снисходило, никто из нас не осмеливался поднять взгляд на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пока откровение не завершалось. Когда же оно завершилось, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О ансары!» Они ответили: «Мы здесь, о посланник Аллаха!» Он сказал: «Вы думали, что любовь к родине пересилила этого человека?» Они ответили: «Да». Тогда он сказал: «Если бы это было так, то кем бы я был? Я Мухаммад, раб Аллаха и его посланник. Ради Аллаха я совершил переселение к вам, и теперь моя жизнь и смерть с вами». Услышав это, они не смогли сдержать слез, бросились к нему и сказали: «Клянемся Аллахом, мы сказали это только из-за сильной любви к Аллаху и его посланнику, мир ему и благословение Аллаха, и из страха разлуки с тобой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Воистину, Аллах и его посланник подтверждают ваши слова и принимают ваши извинения». Рассказывая об этом случае, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: когда святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был занят обрядами посещения Каабы и проявлял милосердие и прощение к своему народу, ансары в глубине души начали тревожиться. Они перешептывались между собой: «Возможно, сегодня мы навсегда расстанемся с посланником Аллаха, ведь его родной город теперь завоеван по воле Божьей, а его племя приняло ислам». В этот момент Всевышний Аллах посредством откровения сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о сомнениях ансаров. Он поднял голову, взглянул на них и сказал: «О ансары! Вы думаете, что Мухаммад, посланник Аллаха, тоскует по своему городу, а любовь к своему племени волнует его сердце?» Ансары ответили: «О посланник Аллаха, это правда, такие мысли приходили нам в голову». Тогда он спросил: «Знаете ли вы, кто я? То есть, я раб Аллаха и его посланник. Как же я могу покинуть вас?» Затем он добавил: «О ансары, такого никогда не случится. Я раб Аллаха и его посланник. Ради Аллаха я оставил свою родину и не могу вернуться туда теперь. Моя жизнь и моя смерть теперь с вами». Услышав эти слова, жители Медины, тронутые его любовью и верностью, со слезами бросились к нему и сказали: «Клянемся Аллахом, мы усомнились в Аллахе и его посланнике, но наше сердце не вынесло мысли, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставит нас и наш город». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Аллах и его посланник оправдывают вас и свидетельствуют о вашей искренности». Если глаза жителей Мекки не проливали слез в тот момент, когда между посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и ансарами происходил этот трогательный разговор, но их сердца наверняка рыдали, ведь Аллах даровал им драгоценнейшее сокровище, подобного которого мир еще не видел. Они не изгнали его из своих домов, а теперь он вернулся в Мекку с Божьей помощью и милостью, но по собственной воле, верный своему слову, покидал ее, чтобы вернуться в Медину. Сообщается от Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, что Абу Суфьян увидел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, идущего впереди, и сподвижников, следующих за ним. В своем сердце он подумал: «Вот бы мне снова сразиться с ними и собрать против них войско». В этот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к нему, положил руку на его грудь и сказал: «Тогда Аллах еще раз унизит тебя. Ты думаешь, что если снова начнешь сражаться, то будешь побежден?» Абу Суфьян сказал: «Я каюсь перед Аллахом и прошу у Него прощения за свои слова. Теперь я убедился, что ты истинный посланник Аллаха». К этому он добавил: «Я думал об этом в своем сердце, никому не говорил, а он раскрыл мои мысли».
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, उनके सीने पर हाथ मारा और फरमाया, तब अल्लाह ताला तुम्हें फिर रुसवा कर देगा। तुम ये सोच रहे हो कि क़िताल करते तो फिर रुसवा हो जाते। उन्होंने कहा, मैं अल्लाह के हुजूर तौबा करता हूँ। Когда наступило время намаза Зухар, азан был провозглашен с крыши Каабы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Хазрату Билялу, да будет доволен им Аллах, подняться на крышу Каабы и провозгласить азан. Передается, что в тот день посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил все намазы с одним омовением. Обычно он, мир ему и благословение Аллаха, обновлял омовение перед каждой молитвой, но в тот день сподвижники увидели, что он молится, не обновляя его. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, спросил: «О посланник Аллаха, сегодня ты сделал то, чего раньше не делал». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Умар, я сделал это намеренно». Ученые сделали из этого вывод, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, показал этот пример для облегчения в случае необходимости. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также принял общий баят, обет верности, подробности которого я описал. Хазрат Асвад ибн Халаф передает, что он видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день победы над Меккой. Он принимал баят у людей. Он сел у скалы в нижней части Мекки и принимал баят на верность исламу. Мужчины и женщины, молодые и старые, приходили к нему. Он принимал у них баят на веру в Аллаха и на свидетельство того, что нет Бога, кроме Аллаха, и что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, его раб и посланник. Ибн Джарир ат-Табари упоминает, что люди собрались в Мекке, чтобы принести посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, баят на верность исламу. Он находился наверху холма Сафа, а Хазрат Умар был внизу. Он принимал обет верности от людей на то, что они будут слушать и повиноваться Аллаху и Его посланнику, мир ему и благословение Аллаха, в меру своих возможностей. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, закончил принимать баят у мужчин, он, мир ему и благословение Аллаха, стал принимать баят у женщин. Среди этих женщин была и жена Абу Суфьяна, Хинд, которая была в покрывале. Она боялась, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросит ее о том, как она поступила с Хазратом Хамзой. Она опасалась, что ее могут наказать за это. Когда женщины предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Принесите мне обет верности в том, что вы не будете предавать Аллаху сотоварищей». Хинд сказала: «Клянусь Аллахом, я иногда брала что-то из имущества Абу Суфьяна. Я не знала, разрешено мне это или нет». Абу Суфьян, который присутствовал там, услышал это и сказал: «То, что ты взяла в прошлом, для тебя дозволено. Да простит тебя Аллах». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнав Хинд, спросил: «Ты Хинд, дочь Утбы?» Она ответила: «Да, но простите за то, что было раньше». То есть она просила прощения за все, что совершила против ислама и благословенной личности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты не будешь совершать прелюбодеяние». Хинд ответила: «Разве свободная женщина станет прелюбодействовать?» Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты не будешь убивать своих детей». Хинд сказала: «Мы растили их с детства, но когда они выросли, вы убили их в битве при Бадре. Вы знаете или они?» Услышав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Умар рассмеялись. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты не будешь возводить ложь». Хинд ответила: «Возводить ложь – это очень плохо, но есть грехи еще хуже». Затем он сказал: «Ты не будешь ослушиваться меня в том, что одобряется». В одном из повествований говорится, что Хинд, дочь Утбы, осознала, что была в заблуждении, и сказала своему мужу Абу Суфьяну: «Я хочу принести присягу Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха». Абу Суфьян удивился и сказал: «До сих пор ты только отвергала его.
как с тобой произошла такая внезапная перемена? Она ответила: клянусь Аллахом, в день победы над Меккой я видела, как мусульмане поклонялись вместе с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха. Всю ночь его сподвижники совершали поклонение в Каабе. Кто-то стоял, кто-то кланялся, кто-то падал ниц. Я никогда не видела, чтобы кто-то поклонялся так. Абу Суфьян сказал: иди с кем-нибудь из твоего племени. И она отправилась к Хазрату Умару, чтобы он сопроводил ее к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После принятия ислама она вернулась домой, разбила идола, который был у нее, и сказала: из-за тебя мы были в заблуждении. В другом повествовании говорится, что Хинд, приняв ислам, пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: вся хвала Аллаху, который возвысил эту религию, которую Он избрал для себя. Будет ли на мне часть вашей милости, о посланник Аллаха? Я женщина, которая уверовала в Аллаха и свидетельствую о Нем. Он ответил: добро пожаловать. Хинд сказала: о посланник Аллаха, я не желала, чтобы кто-то из жителей земли был унижен больше, чем ваш шатер. Но теперь для меня ваша честь дороже чести всех людей на земле. После принятия ислама Хазрат Хинд выразила свою любовь и преданность посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправив ему через служанку 2 жареных ягнят. Служанка пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: моя госпожа отправила вам это жареное мясо и извиняется, что сейчас у нас мало ягнят, поэтому она посылает только 2. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: да благословит Аллах ваших овец и их потомство. Позднее служанка говорила: клянусь Аллахом, я видела такое множество овец и их ягнят, которого никогда не видела раньше. Хазрат Хинд говорила, что это по милости молитвы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, так описывает случай принесения обета верности женой Абу Суфьяна Хинд. Это та самая женщина, которая приказала изуродовать тело Хазрата Хамзы. Было решено, что она должна понести наказание за этот жестокий и бесчеловечный поступок. К тому времени уже был ниспослан аят о необходимости покрываться. Когда женщины пришли для принесения баята, Хинд также накрылась покрывалом и присоединилась к ним, принеся свой баят. Когда дошло до слов «Мы не будем предавать Аллаху сотоварищей», она, будучи женщиной с острым умом, воскликнула: «О посланник Аллаха, неужели мы и сейчас будем совершать ширк? Вы были одни, а мы противостояли вам со своей силой и мощью. Если бы наши боги были истинными, как бы вы одержали победу? Они оказались совершенно бесполезными, и мы потерпели поражение». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Это Хинд?» Узнав ее голос, ведь они были родственниками. Хинд ответила: «О посланник Аллаха, теперь я стала мусульманкой, и вы не имеете права убивать меня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, рассмеялся и сказал: «Да, теперь над тобой нет власти». Таким образом, среди людей, которые считали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уничтожил всех богов, оставив одного, произошла такая перемена, что даже женщина, такая как Хинд, сказала: «Разве кто-то может теперь утверждать, что Бог не един?» Другой случай из тех дней. Один человек пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы принести обет верности, и дрожал от страха перед его величием и могуществом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, успокаивая его, сказал: «Не бойся», а затем, проявив смирение, добавил: «Я не царь, я всего лишь сын женщины, которая ела вяленое мясо в Мекке». Это преступники, относительно которых был вынесен приказ об убийстве.
Я подробно расскажу о них, хотя по этому поводу есть сомнения у некоторых людей, и события также указывают на это, потому что причины, по которым был издан указ об убийстве, явно противоречил действиям и характеру посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Тем не менее, я сначала расскажу, кто были эти люди, упомянутые в некоторых исторических источниках, а позже приведу и опровержение. Ибн Исхак упоминает, что те, о ком посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что их следует убить, где бы они ни были найдены, это были 8 мужчин и 6 женщин. В Фатх аль-Бари написано, а в Сира аль-Халабия указано, что всего их было 11. Аль-Вакиди писал, что их было 10, 6 мужчин и 4 женщины. В комментарии к Сахих аль-Бухари, Фатх аль-Бари, перечислены имена 14 людей, среди которых Абд аль-Узза ибн Хатль, Абдулла ибн Саад ибн Аби Сарх, Икрима ибн Аби Джахль, Микьяс ибн Хабаба, Хабар ибн Асвад и другие. В одном повествовании говорится, что в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даровал безопасность всем, кроме 4 мужчин и 2 женщин, сказав: «Убейте их, даже если они укрываются за покрывалами Каабы». В другом повествовании сказано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день победы над Меккой помиловал всех, кроме 4. Абд аль-Узза ибн Хатля, Микьяса ибн Хабабы, Абдуллаха ибн Саада ибн Аби Сарха и Сарры. Один биограф написал, что большинство из тех, кого было дозволено убить, были прощены посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а лишь немногие были убиты до того, как он объявил всеобщее прощение. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал по этому поводу следующее мнение. Было только 11 мужчин и 4 женщины, в отношении которых были доказаны жестокие убийства. Они были военными преступниками, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал их казнить, потому что они были виновны не просто в неверии или вражде, а именно в военных преступлениях. Однако большинство из них были отпущены по ходатайству мусульман. Таким образом, большинство из них были помилованы. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, поясняет, что Хазрат Хатамуль Анбия, печать пророков, мир ему и благословение Аллаха, полностью завоевав Мекку и увидев ее жителей под своей властью, простил их грехи и наказал лишь тех, в отношении кого был прямой приказ от Всевышнего Аллаха. О них Аллах ясно сказал, и кроме этих проклятых, все остальные враги были прощены. Исторические источники приводят причины казни этих людей, хотя они не всегда убедительны. Первый из них, Абдуль-Узза ибн Хаталь, он сначала принял ислам, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал его Абдуллахом. Он совершил переселение в Медину, и его отправили собирать закат. С ним был человек из племени Хуза, который готовил ему еду и служил ему. Они остановились в месте, где люди собирались, чтобы отдать закат. Ибн Хаталь приказал Хузаи приготовить еду, а сам уснул днем. Когда он проснулся, Хузаи спал и ничего не приготовил. Тогда Ибн Хаталь убил его мечом, отрекся от ислама и бежал в Мекку. Там он сочинял оскорбительные стихи о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Анас рассказывал, что в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в город в шлеме, но снял его. К нему подошел человек и сказал: «Ибн Хаталь держится за покрывало Каабы». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал: «Убейте его». Второй — Микьяс ибн Сабаба. Он принял ислам, чтобы убить одного сподвижника из числа ансаров, который по ошибке убил его брата во время одного из сражений.
Микьяс взял выкуп за убийство брата, а затем убил этого ансара, после чего отрекся от ислама и вернулся в Мекку. В день победы над Меккой его убил Хазрат Намля ибн Абдуллах. Третий — Хувайрис ибн Накид. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал его казнить, потому что он причинял ему вред. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, убил его. Один из биографов пишет, что причиной казни Хувайриса было именно причинение вреда посланнику Аллаха, но истинная причина может быть иной, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не мстил за себя лично. Далее следует Хувайрис ибн Талатил Хузаи. Этот человек сочинял оскорбительные стихи о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Его убил Хазрат Али. Затем была рабиня Ибн Хатля по имени Карина. Ее также называли Арнаб. Она распевала оскорбительные стихи о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и ее казнили. Таким образом, общее количество казненных достигает 14-15 человек, но при тщательном исследовании становится ясно, что эта цифра неверна. Упоминаемые преступления, за которые их якобы казнили, сами по себе указывают на ошибки историков. В большинстве случаев утверждается, что они стали вероотступниками, причиняли страдания посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, или сочиняли оскорбительные стихи. Однако это обвинение отражает более поздние взгляды, поскольку во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, такого не было. Священный Коран ясно указывает, что за отступничество нет наказания в виде смерти, а из сунны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, видно, что оскорбление в его адрес также не каралось смертью. Следовательно, те, кого было приказано казнить во время победы над Меккой, должны были совершить иные преступления. Например, быть военными преступниками или убийцами, как об этом писал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. Но утверждение, что их казнили за стихи или оскорбления, ошибочны. Известный индийский биограф посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Аллама Шибли Намани, анализируя эти события, пишет: хотя историки утверждают, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даровал жителям Мекки безопасность, он приказал казнить 10 человек. Среди них были, например, Абдуллах ибн Хаталь и Микьяс ибн Сабаба, убийцы, казненные по закону возмездия. Их казнь оправдана, но остальные якобы были казнены лишь за то, что оскорбляли посланника Аллаха или сочиняли о нем сатирические стихи. Однако, с точки зрения критики хадисов, эти сообщения недостоверны. Если бы казнили всех, кто оскорблял посланника Аллаха, то пришлось бы казнить почти всю Мекку, потому что кто только из курайшитов не причинял ему вреда. Тем не менее, им было объявлено: «Вы свободны». Те же, кого якобы казнили, были менее виновны, чем другие. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует в достоверных сборниках, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда не мстил за личные обиды. Например, когда одна иудейка из Хайбара отравила его, люди спросили, следует ли ее казнить, но он ответил: «Нет». Если даже в земле неверия отравительница могла избежать наказания благодаря милосердию посланника Аллаха, то как могли жители Мекки, совершившие меньшие преступления, лишиться его прощения?
तो रवायत के लिहाज से भी ये वाकया बिल्कुल नाकाबिले एतबार रह जाता Если отбросить логику и обратиться только к хадисам, то и здесь такие повествования ненадежные. है क्योंकि सही बुखारी में सिर्फ В Сахих аль-Бухари упоминается только казнь Ибн Хаталя, и общепризнано, что он был казнен как убийца. मिकियस का कत्ल भी То же касается и Микьяса. बाकी जिन लोगों की निस्बत हुक्म कत्ल की वजह से बयान की जाती है Его казнь была законным возмездием. कत्ल की वजह बयान Остальные же повествования, утверждающие, что люди были казнены за оскорбления, восходят лишь к Ибн Исхаку и считаются слабыми с точки зрения науки о хадисах. Самое достоверное повествование на эту тему у Абу Дауда, वो रवायत मुनक़ते है जो काबिल एतबार नहीं где говорится, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в день победы над Меккой сказал: «4 людям не будет пощады». Однако сам Абу Дауд отмечает, что цепочка передатчиков этого хадиса недостаточно надежна. Другие ученые также считают эти повествования слабыми. ने इस हदीस को नकल करके लिखा है कि इस रवायत की सनद जैसी चाहिए Некоторые вожди курайшитов, лидеры оппозиции исламу, бежали из Мекки, узнав о приближении посланника Аллаха, но предположение Ибн Исхака, что они бежали из-за приказа об их казни, всего лишь догадка. कुतुब में भी लिखा है В итоге, во время победы над Меккой было решено казнить лишь нескольких человек, и, как сказал Хазрат обетованный Мессия, мир ему, это были те, в отношении кого был прямой приказ от Всевышнего Аллаха. Все остальные враги были прощены. Поэтому утверждение о том, что множество людей были казнены за оскорбления или насмешки, ошибочны. अलगरज फतह मक्का के वक्त सिर्फ चंद एक Об остальном, иншаллах, я расскажу позднее. जिनके बारे में हुक्म अदल हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि सिर्फ उन्हीं चंद लोगों को Вы все видите, в каком состоянии сегодня находится мир. Продолжайте молиться в связи с этим. Я часто обращал ваше внимание на это и повторяю снова. В чрезвычайных ситуациях необходимо иметь запас продуктов. Я и раньше неоднократно напоминал, что тем, кто может, следует хранить дома запас еды на несколько месяцев. Теперь даже некоторые правительства советуют своим гражданам держать дома 3-месячный запас продовольствия. Пусть Всевышний Аллах смилостивится над этим миром и защитит нас от ужасов войны и ее разрушительных последствий. Аминь. यादानी करवाता रहता था पहले भी कह चुका हूँ कई दफ़ा कि हंगामी हालात Сегодня я хочу упомянуть некоторых покойных, по которым я совершу погребальную молитву после намаза. अब तो बाज़ हुकूमतों ने भी अपने लोगों को कहा है कि 3 महीने का राशन रखें अल्लाह ताला बहरहाल दुनिया पर रहम करे और जंग के खतरनाक खौफनाक हालात से बचाए Первая из них – Умми Насим Нигат Сахиба, супруга Раджа Абдуль Малика Сахиба. Она скончалась недавно в возрасте 70 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Воистину мы принадлежим Аллаху, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Покойная была Мусией. Она была внучкой Хазрата Мирзы Шарифа Ахмада Сахиба, да будет доволен им Аллах, и правнучкой Хазрат Наваб Аматуль Хафиз Бегим Сахибы, да будет доволен ею Аллах. गुज़श्ता दिनों 70 साल की उम्र में वफ़ात हुई इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन Она была дочерью полковника Мирзы Дауда Ахмада Сахиба. Она провела довольно долгое время в Америке, где около 10 лет имела возможность служить в качестве секретаря по финансам и секретаря по гостеприимству в местной женской организации. अमेरिका में Ее дочь Амина рассказывает, что она была очень щедрой в подаянии, раздавала милостыню тихо и регулярно, а также распределяла помощь среди бедных. Она также оказывала финансовую поддержку, строила дома для нуждающихся. कि सदका देने में बहुत बाकायदा थी खामोशी से दिया करती थी Амина пишет, однажды ночью ей приснилось, что она снимает свои браслеты и отдает их своей тете, и она сразу же отдала ей те золотые браслеты. Она была очень гостеприимной, всегда помогала нуждающимся и обладала большим чувством сострадания. Амина добавляет,
У нее был хороший юмор, поэтому люди не знали, но я видела, как она молилась ночами так искренне, что пол в нашем доме начинал дрожать. А ее гостеприимство было особенно выдающимся. Она также пишет: «Мы научились поминанию Аллаха от нашей матери. Она постоянно читала Дуруд Шариф и повторяла стихи из поэм Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Мы слышали их так часто, что запомнили наизусть». Она была очень доброй к соседям и родственникам. Ее дочь Айша написала о ней, а ее племянник вспоминает: она помогала тайно, и иногда Аллах сообщал ей о чьей-то нужде. Например, однажды она узнала, что у одного человека свадьба его сына, и она сразу отправила ему 100 000 рупий. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Второй покойный, уважаемый Хаджи Якуб Ахмад ибн Абу Бакр Сахиб. Он был бывшим директором Ахмадийской старшей школы, национальным секретарем старших школ, а также национальным секретарем по проповеднической деятельности в Гане. Недавно он погиб в результате несчастного случая в возрасте 63 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Покойный был муси. Трагедия произошла в городе Мангсим, когда его автомобиль столкнулся с грузовиком. Он получил травму головы, которая стала причиной его смерти. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Он оставил 2 жен, 4 детей, мать, сестру и брата. После получения начального образования он поступил в Ахмадийский миссионерский педагогический колледж в Солт-Понде. После его окончания он посвятил себя служению общине в разных регионах. Позже община направила его в университет Ганы, где он получил степень в области делового администрирования. Несмотря на предложение работы в государственном секторе, он отказался, оставаясь верным своему посвящению вакф. Хотя он работал в правительственных школах, они оставались под управлением общины. Он занимал должность директора в ахмадийских школах в Сваге и Кумаси, и его до сих пор вспоминают с уважением как ученики, так и чиновники. Покойный служил на посту национального секретаря по проповеднической деятельности, а также руководителя по вопросам воспитания в Ансаруллах. Поскольку он был образованным человеком, он был членом важных комитетов в сфере образования. Таких как президент CHASS, конференция директоров средних школ Ганы, член совета KNUST, Университет науки и технологий Квами Нкрумы, член комиссии по образованию DTEC, Ганская территориальная образовательная комиссия, член экзаменационного совета VAEC, Западноафриканский экзаменационный совет, генеральный секретарь ACP, Африканская конфедерация директоров. После его смерти Ассоциация директоров Южной Африки выразила глубокие соболезнования, отметив его принципиальность и выдающееся лидерство.
Он всегда говорил, что центр его успехов – это приверженность вере и связь с институтом Ахмадийского халифата. Он был любящим мужем, отцом, символом веры, дисциплины и нежности для семьи. В месяц Рамадан он часто завершал чтение всего Корана. Он всегда напоминал своим домочадцам о важности поклонения. В его характере сочетались лидерские качества, благородство и смирение. Он служил с огромной честностью. Его старший брат принял Ахмадият, и тогда эта вера пришла в их семью. Его брат Абу Бакр Саид пишет: «Затем отец отправил его в миссионерский колледж Саут-Понт, где он получил образование, стал местным миссионером и постепенно достиг высокого положения как в общине, так и на государственном уровне. Во время моего пребывания в Гане у нас были очень близкие, дружеские и теплые отношения. Все важные дела, особенно те, что требовали доверия, я поручал ему. Он был исключительно надежным человеком. После избрания меня халифом наша связь достигла высочайшего уровня искренности. Он был человеком, горячо преданным общине и халифату. Его мать пишет: «Он был очень послушным сыном. С детства заботился обо мне. Хотел совершить хадж, но сначала отправил меня, а потом уже поехал сам. Никогда не оставлял меня одну, всегда брал с собой». Его супруга вспоминает: «Он был любящим и ответственным мужем, заботливым отцом для детей. Всегда наставлял нас совершать пожертвования ради общины». Его сын пишет: «Он заложил в нас прочный фундамент веры и Ахмадият, учил важности религиозной преданности, направлял на каждом шагу. Его вера для всей нашей семьи как путеводный свет. Он будил нас на фаджр и тахаджуд, особенно следил за этим в Рамадан, а по понедельникам и четвергам соблюдал пост. Его сердце было наполнено смирением, он относился ко всем с уважением, в том числе к подчиненным. Был очень жизнерадостным человеком». Его брат Саид ибн Абу Бакр пишет: «После смерти отца он взял надо мной опеку, воспитывал меня как родной отец, заботился, учил, напоминал о молитвах и удовлетворял все мои нужды». Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах сделает его детей такими же верными и стремящимся к добру, как он. Аминь.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله